Если вы услышите этот вот именно кашель, который мы называем лающим, вы его действительно никогда не перепутаете, но многие родители его не слышали никогда в жизни. То есть сухой, достаточно характерный для ребенка. У нас как раз будет такой пример, который действительно звучит достаточно страшно, особенно если учесть, что кашляет маленький младенчик. Родители говорят, он вообще весь содрогается, он как будто бы сейчас легкий выпалит. То есть здесь мы как раз вспоминаем про мышечные усилия. Чем меньше ребенок, тем слабее у него мышцы, и чтобы покашлять, ему приходится напрягать вообще все тело, и поэтому ребенок выглядит как такой вот вообще выкашливающий свои легкие буквально человек.